когда мы говорим о природе мужской идентичности, основное содержание, основной принцип мужской идентичности заключается в создании некой иерархической модели, в рамках которой мужское противопоставляется женскому. И в этой оппозиции, в этом противопоставлении утверждается, что маскулинное характеризуется положительными качествами, характеризуется качествами, условно говоря, плюса, по отношению к которому минусом является женщина. И, соответственно, женщина рассматривается как что-то вторичное, зависимое, подчиненное. И раз так, то и все отношения, которые могут строиться мужчиной по отношению к женщине, они выстроены по принципу доминирования, лидерства, инициации, активности, агрессии и так далее. Когда мы говорим о самом разном варианте формирования мужской личности или мужской идентичности, мы понимаем, что есть мужчины, далеко не отличающиеся какими-то ярко выраженными маскулинными качествами, но по отношению к женщине они этими качествами обладают. И в этом случае у них появляется возможность продемонстрировать свою маскулинность. Единственным объектом для применения и реализации своей маскулинности для них становится отношения с женщинами. И очень часто, в том числе в медицине, известно, что максимальную брутальную агрессивность проявляют как раз мужчины, обладающие неполноценной идентичностью, неуверенные в себе, и их уверенность проявляется тогда, когда они проявляют насилие вплоть до серийных, так называемых, сексуальных убийств. Поскольку известно, что серийные сексуальные убийцы – это, в общем-то, как раз те самые мужчины, которые не уверены в своей мужской идентичности. Исследования, которые попытались выявить наличие различий, характерные для мужчин или для лиц с мужской идентичностью, показали, что биологические основания, которые утверждались ранее в виде андрогенов, которые говорили о том, что мужчина агрессивен, мужчина силен только благодаря тому, что у него присутствует тестостерон. Так вот, исследования, которые проводились как достоверные на основании многочисленных изучений этого вопроса и сравнений мужчин и женщин, показали, что мужская агрессивность подтверждается только для 5%. То есть, собственно говоря, на уровне достоверности эти различия существуют. И более того, индивидуальные различия оказываются еще меньшими. Со взрослением, с возрастом эти различия уменьшаются. Точно так же, как утверждалось, что та косвенная агрессия, которую могут демонстрировать, и в основном демонстрируют женщины, они точно так же характерны и для мужчин. Таким образом, миф о том, что мужчины более агрессивны, и, соответственно, это отражение их природной сущности, с точки зрения как раз природной сущности, эти различия минимальные и скорее носят индивидуализированный характер. Если мы говорим о природе мужской агрессии, природе мужского насилия, то приходится говорить о том, что фактически насилие становится одной из форм реализации, социальной реализации мужской идентичности. Кроме того, это способ самоутверждения для многих людей, поскольку других позитивных критериев для формирования и ощущения своего отличия от феминной идентичности, от женственности, для мужчин оказывается практически невозможным. Поскольку лишь сейчас можно говорить о том, что начинает формироваться представление о том, что маскулинность – это высокий интеллект, но опять-таки обнаруживается, что и здесь мы не имеем никакого преимущества по отношению к лицам женским гендером. Одной из главных основ мужской идентичности оказывается необходимость ощущать или получать некую обратную связь относительно своей идентичности в взаимоотношениях с женщинами. Мужчина, который чувствует свою власть, свое превосходство по отношению к женщине, он ощущает, что действительно он является мужчиной. В тех же случаях, когда женщина по тем или иным причинам в обществе или в партнерских отношениях рассматривается как равная, как обладающая теми же возможностями, тем же интеллектом или той же самой физической силой, она воспринимается как некое враждебное начало. По той простой причине, что моя мужская идентичность при этом куда-то уходит. Я не чувствую своей мужской идентичности. Поэтому большинство мужчин старается искать партнерские отношения с женщинами, которые ниже меня ростом, которые меньше меня зарабатывают, обладают меньшим интеллектуальным потенциалом. И в этом случае тогда я могу ощущать, что я настоящий мужчина. Как только я обнаруживаю, что
по всем этим параметрам или по любому из них возникает некая возможность для женщины реализоваться не в меньшей степени, а может быть даже больше, чем для меня, то в этом случае мне нужно убегать, уходить, или я ощущаю, что я неполноценный человек. И тут обнаруживается, что не чувствуя своей уверенности в себе, по этим пунктам я могу по-прежнему ощущать возможность реализоваться с точки зрения проявления своей физической силы. То есть физическую силу отнять у меня женщина не может. И вот это ощущение, что физическая сила все равно будет на моей стороне, многих заставляет проявлять ее как способ, опять-таки, утверждения себя по отношению к конкретной женщине или к женщинам вообще. И в этом смысле довольно важным и интересным было бы сказать о том, что в обществах, где так называемые эгалитарные отношения между мужчинами и женщинами утверждаются юридически, во многих случаях это приводит к довольно парадоксальному явлению, либо к снижению сексуальной активности со стороны мужчин, либо к проявлению сексуальной агрессии по отношению к абстрактной женщине. То есть я могу иметь нормальные сексуальные отношения со своей партнершей, но тем не менее у меня появляется желание продемонстрировать свою силу, агрессию и потентность по отношению к абстрактной женщине. То явление, которое наблюдается достаточно выражено, например, в американском обществе, которое лидирует по уровню изнасилований в мире. Поэтому идея о том, что женщина прежде всего является неким мерилом моей идентичности, моей мужской силы, она по-прежнему сохраняется на уровне того бытового сознания, которое характерно для большинства мужчин. И, соответственно, в представлении многих, даже специалистов, не говоря о обществе, представление о том, что освобождение или создание общества равных прав для мужчин и для женщин обусловлено тем, что мужчины перестают быть мужчинами, а вовсе не тем, что женщины получают больше прав или получают те же самые права, которые должны иметь женщины. Одной из главных проблем, касающихся сексуального насилия, заключается в том, что сексуальное насилие изначально рассматривалось как некое доминирование мужчины над женщиной. И для сознания, мужского сознания, очень часто инициация, сексуальное возбуждение, сексуальная разрядка тоже напрямую связаны с сексуальным насилием. Кроме того, в рамках вот этих эгалитарных отношений, которые формируются в обществе, необходимым для многих людей оказывается наличие некого допинга, запускающего возбуждение. И вот это вот возбуждение в игровой или в реальной форме может реализовываться в партнерских отношениях. То есть, если я могу сыграть в некую игру, где есть подчинение, где есть демонстрация этого насилия, хотя это насилие игровое, то в этом случае я чувствую возбуждение, я чувствую желание, и у меня есть потребность в разрядке. Если же этого не происходит по тем или иным причинам, то либо у меня отсутствует стремление к эротическому сближению, либо мне требуется осуществлять какие-то другие действия, находить какой-то другой допинг, и иногда этот допинг может носить сколь угодно асоциальный характер. Поэтому один из синдромов, который иногда формулировался применительно к современному западному обществу, речь шла о так называемой западной асексуальности, когда очень много эротических стимулов, но они не несут стремления, не реализуются в сексуальном возбуждении, в сексуальном желании. И это связывалось во многих случаях как раз с тем, что женщины обладают той же силой, той же потентностью и теми же самыми возможностями, которые им предоставляет современное общество. И насилие как раз являлось способом преодолеть это равенство, изменить отношения с равных на неравные. И вот это вот ощущение или стремление многих мужчин проявить эту агрессию – это способ как раз обрести или восстановить ту самую утраченную маскулинность, которая, как им кажется, может быть достигнута только через это.